Ну, песня называется «Осень». Снова осень за лотом, чуть шуршащей походкой, нам сквозь слезы за окном, улыбаясь редко, робко, рвется зонтик улететь с птичьей стаи на рассвете, и свистит лихая плеть, пьяный от свободы ветер. Осень, посиди со мной, посчитаем листья в луже, жалко, что ковер цветной ярок лишь до первой стужи. Осень, погрустим вдвоем, ты не веришь, что любима, одарив хрустальным сном, ты исчезнешь трубкой дыма. Еще одна песня, она называется «Круги». Почему? Мы с возрастом обрастаем кругами, кругами связи, круг связи, круг знакомств. То есть сначала детсадовские друзья, школьные друзья, потом коллеги по работе, институтские, соседи по садовому обществу, соседи по дому и так далее, и так далее. И, конечно, те, кто поет и для кого мы поем. И вот эти круги, они иногда пересекаются, иногда нет. Ну, в общем-то, это не важно. Важно то, чтобы нам всем, и тебе, конечно, Зоя, потому что сегодня твой день, было в этих кругах комфортно, тепло, и чтобы тебе всегда доставляло радость общения со своими близкими, друзьями, приятелями. В 20 так хотелось спорить, в 30 убеждать, а теперь, кивнув, согласна просто помолчать. Помолчать в кругу друзей, где все поймут без слов, от нелепых неурядиц до волшебных снов. Это дом, где двери настежь, вишня у окна. Это крепость от ненастья и бокал вина. Там ни злата, ни каменьев, но тепло у руки. Там ни первых, ни последних, лишь круги, круги. Нет ни первых, ни последних, лишь круги, круги. С днём рождения! Спасибо.